Топор, лапник, котелок, костер. Вроде все. Кость, что там у тебя? Горит уже? Не, сырое все. Не разгорается никак. А может, ну его нафиг. Погуляли и хватит. Давай водяре дожрем и домой. А то через час уже темно будет, а у нас ни костра, ни хаты. А о чем мне с тобой разговаривать? Ты же мне все время только и талдычишь. Домой, домой. И помогать не помогаешь, только мешаешь. Вигвам развалил, костер затушил. Скажи честно, ты не зимовать же сюда приехал. Ты приехал подождать, пока я сломаюсь, и домой меня утащить, верно? И гадишь ты мне нарочно, чтобы я побыстрее сломался. И не еби мне мозг. И вообще иди отсюда нахуй, пока светло и электрички ходят. Достал ты меня уже своим нытьем.